Приветствую вас на канале Hard Reset Info. И сегодня я покажу, как на устройстве Poco M4 Pro добавить аккаунт Google и также, как его можно потом удалить. Для начала открываем настройки, затем переходим в раздел «Аккаунты и синхронизация». Так, ладно, давай сначала удалим аккаунт. И теперь, когда вы перешли в этот раздел, нажимаем «Добавить аккаунт», затем выбираем Google. Следующим шагом выбираем, точнее вводим наш телефон или адрес электронной почты. Нажимаем «Далее». Затем вводим наш пароль. Нажимаем «Далее». Следующим шагом принимаем условия использования политику конфиденциальности Google. Точнее нет. Сначала выбираем, будем ли пользоваться мы или наш ребенок этим устройством, и затем принимаем политику конфиденциальности. Затем идут сервисы Google. Если же хотим включить функцию резервного копирования, оставляем здесь галочку. Если не хотим, то ее убираем и нажимаем «Принять». И аккаунт будет добавлен. Если же хотим удалить аккаунт, убираем его здесь так, нажимаем «Еще» и затем «Удалить аккаунт» и подтверждаем. И на этом все. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки. И пока.